Вот раскрой свой секрет. Готовишь ли ты дома? Или на работе до такой степени устаешь уже от готовки, приходишь, а жена накрыла стол? Очень редко стою дома у плиты, хватает на работе. А жена у меня молодец. Ты с работы приносишь домой готовые, что ли? Нет. Кстати, вот этот стереотип сложившийся, что повара таскают домой продукты, я хочу его разрушить полностью. Они все съедают на работе. Здравствуйте, дорогие друзья! Исян Месесхермат Дуслар. Вы смотрите кулинарное шоу «Секреты татарской кухни». Сегодня с нами готовит профессионал своего дела, человек, который ни дня не может представить себе без вкусных блюд и оригинальных рецептов. Шеф-повар ресторана премиум-класса Валентин Митрофанов. Встречаем. Валентин, здравствуйте! Здравствуйте, Руслан. Я не с пустыми руками пришел к вам. Вау, я приготовил фисташковый крем-чиз с ягодой малины. Все-таки приятно, когда в нашей студии настоящие профессионалы. Выглядит очень красиво. И вкусно, самое главное. Но это мы проверим в конце программы. Валентин, десерт у нас есть. Будем ли готовить что-то еще? Да, сегодня у нас насыщенный день. Сегодня мы будем вместе с вами готовить томленые говяжьи щечки, салатик из язычков ягненка и копченая конская грива. Это национальное блюдо в ресторане. Вот так вот, дорогие друзья, вот это афиша. Но кроме этого, я хотел обратить внимание на корзину с хлебом, который также ты принес. Что это? Это хлеб мы печем у себя в ресторане. Хлеб на закваске. Хлеб идеально сочетается с конской гривой копченой. Поэтому я принес вам, чтобы вы попробовали и насладились нашими стараниями. Скорее хочется перейти к готовке. Итак, мы начинаем. Валентин Митрофанов, шеф-повар бара-ресторана «Утка в котелке». Родился в Средней Азии в городе Джалалабад. Окончил Нефтеюганское профессиональное училище по специальности повар-кондитер. Затем Санкт-Петербургский государственный университет низкотемпературных и пищевых технологий. Специализация – инженер-технолог по переработке мяса и мясных продуктов. В разное время работал шеф-поваром в синема-кафе, ресторане «Алфаретто», караоке-баре «Рива», ресторане «Панорама», концерт-холле «Эрмитаж». Принимал участие в кулинарных конкурсах «Шеф а-ля Рус» и «Ле Шеф эн Ор». Член Ассоциации кулинаров Республики Татарстан. Валентин, рассказывай, с чего мы начинаем. Но сейчас нам необходимо будет поставить язычки ягненка вариться. Так, хорошо. Положить сюда перец, горошком, соль и лавровый лист. Я пока начну обрабатывать наши свежие говяжьи щечки. Щечки необходимо зачистить. Соответственно, нужно удалить верхний слой жира. Валентин, а вообще вот расскажи, пожалуйста, щечки ведь не такое популярное блюдо, вот говяжьи щечки. Да. Почему именно их решил готовить и насколько они вообще популярны в ресторанах сейчас? Пользуются популярностью блюда. Щечки вообще считаются субпродуктом. Очень сочный получается, нежнейший, тает во рту просто. То есть это получается деликатес такой, да? Да. Хорошо. Программа у нас называется «Секреты татарской кухни». Но и герои раскрывают свои секреты. Вот раскрой свой секрет. Готовишь ли ты дома? Или на работе до такой степени устаешь уже от готовки, приходишь, а жена накрыла стол? Очень редко стою дома у плиты, хватает на работе. А жена у меня молодец. Ты с работы приносишь домой готовые, что ли? Нет. Кстати, вот этот стереотип сложившийся, что повара таскают домой продукты, я хочу его разрушить полностью. Они все съедают на работе. Вот. Соответственно, зачистили нашу щечку. Сейчас мы ее обжарим на оливковом масле. С двух сторон, да? С двух сторон, да. А пока Руслан подготовит, я поставлю нашу конскую гриву. Кстати, вот о ней хотел сказать. Это же и есть то самое конское сало. Да. В нашем ресторане нет свинины. И мы думали, чем можно заменить сало. Взяли конскую гриву и начали экспериментировать с ней. Коптили, варили. В общем, перешли к тому, что конскую гриву мы отварим 3 часа в воде. И потом натираем солью, паприкой и чесноком. И коптим на щепе. И получается просто нежнейший продукт. Тает во рту. Но сегодня мы уже успеем его покоптить. Да. Это уже отваренное сало. Какой маринад? Давай один кусочек мне. Да. Сейчас нам необходимо порубить чеснок. То есть мы давим Разбили чесночок. чесночок. Опа. Все его можно кидать в мисочку. То есть даже резать не надо. Нет, не надо. Кстати, я думаю, что можно добавить еще одну щечку. Тем более есть место. Щечку добавить.
даже, я думаю, и для этого мы найдем место. Да, щечки у нас достаточно крупные, где-то 350-400 грамм одна порция. То есть порция для настоящих мужчин. Съел и порядок. Так, что делаем? Сейчас нам нужна будет паприка и соль. Напоминаем, мы делаем маринад, да? Для маринад, того, чтобы да. затем обмазать наше сало. Да, сейчас нам необходимо все перемешать и натереть прям То есть прям натираем, вот Натираем, этим да. составом. состав. Валентин, ты помнишь свое первое блюдо? Помню, я был, на самом деле начну с того, что в кулинарию я пришел не просто так. Мой дедушка был поваром, работал в столовой, и с самого детства я помню, как он нарезал лапшу очень тонко. Соответственно, с детства стоял, помогал ему, перенимал опыт, так сказать. Вот. Жил я в то время на севере, есть такой город Нефтеюганск, и пошел я в кулинарное училище. Соответственно, благополучно его закончил, переехал в Казань. Ну, естественно. Поступил в университет КХТИ на специальности инженер-технолог по переработке мяса и мясных продуктов. То есть цель у тебя, можно сказать, была уже с детства на примере твоего дедушки, и ты к ней шел. Шел. Так, Все, у нас водичка, кстати, язычки закипели. Все, сало наше готово. Ну, все-таки первое блюдо. Первое блюдо – это, наверное, суп-лапша. Суп-лапша была, ну, на самом деле, не совсем удачно, но было, потому что лапшу я резал плохо, пальцы хорошо. Вот, так вот. Соответственно, берем Мы натерли наше сало. Да, Паприкой и чесноком. чесночком. Так. Сейчас выкладываем его в емкость, перфорированную емкость, где находятся дырочки. Сейчас мы поместим это все в нашу коптильню и, соответственно, будем коптить 1 час. Копченая конская грива. Конскую гриву предварительно варили 3 часа. Затем натерли смесью из чеснока, паприки и соли. Поместили в коптильню и коптили 1 час. Так, посмотри, пожалуйста, щечки. Щечки у нас Как у нас уже процесс? обжарились, появился красивый колер. То есть уже Сейчас, хорошо, да, да? можно их переложить вот в емкость. Так, этим И займусь я. я начну нарезать пока овощи. Овощи мы обжарим в этой же сковороде, на этом же масле. На этом же масле, да? Хорошо. Овощи мы нарезаем произвольно, брусками, потому что все это будет тушиться в большом количестве бульона. Нам есть- понадобится репчатый лук, Ага. морковка и корень сельдерея. То есть Стебель с сельдерея. помощью этих овощей мы и будем тушить затем наши щечки. Да. Понятно. Хотелось бы спросить, вот зрители увидели вот этот большой аппарат, да, который ты с собой принес, в котором и коптится сало. А как в домашних условиях приготовить сало, вот, закоптить? Ну, не проблема. Проблем нет. Можно взять глубокую кастрюлю, на дно постелить фольгу, положить щепу и поставить на огонь. Сверху, соответственно, в идеале положить какое-то сито и погрузить туда продукт, где мы будем коптить, накрыть крышкой и включить медленный огонь. Коптить также примерно сначала держать на огне минут 10, а потом убрать с огня с плотно закрытой крышкой минут еще 30-40 подержать, и у нас получится 1 в 1. То есть ничего невозможного нет. Так, эти овощи я могу отправлять туда? Да, Так. можешь отправлять. Хорошо. Ах. Все, сейчас Так, сельдерей и мы их добавим. обжариваем? Да, обжарим. Еще нам необходимо будет добавить туда веточки розмарина и тимьян, чтобы это придаст свой специфический, очень вкусный. Вообще не тимьян, забывай. розмарин, это действительно ведь специи всех поваров профессиональных, да? Вот так вот мы нарезаем чесночок прям целиком, не чистим и погружаем его в наши овощи. Обжарим немножко. Так, щечки можно уже ставить в кастрюльку, наливать воды. То есть мы будем тушить в этом казане, и вот эти все овощи потом добавим? Да. Все понятно, хорошо. Вот.
параллельно мы можем поставить еще нашу булгур. Булгур вообще на самом деле... Вот, кстати, очень оригинальная крупа. Расскажи, пожалуйста, нашим зрителям о ней. Это обычная пшеница, которую готовят специальным образом. Ее отваривают и потом сушат. То есть она очень полезная, очень полезная. Соответственно, готовится достаточно быстро, порядка 15 минут. Надо в горячую воду положить, после закипания накрыть крышкой и держать еще минут 5, 7, 10. То есть вода должна скипеть сначала? Да. Валентин, расскажи, пожалуйста, как сложилась твоя судьба? Вот приехал в Казань, поступил в институт, успешно его закончил, или ты не закончил? Не его закончил. Они- И я перевелся потом в Питер и вот. закончил Питерский технологический университет по той же самой специальности. Хорошо, как сработает-то? Вот сложно было устроиться в Казани здесь, имея диплом Санкт-Петербурга? На между самом прочим? деле повара всегда требуются. Работу найти несложно. Главное найти хорошего, качественного шеф-повара, который будет делиться своими знаниями и передавать их. Вот есть человек, которого ты можешь назвать учителем своим, ну, кроме дедушки? Есть такой человек, да, зовут Рифат. Рифат, тебе привет большой, я тебя считаю, что Рифат, ты салям. очень крутой шеф-повар, ты мне много дал, заинтересовал меня в профессии тоже, рассказал мне секреты. Вот действительно важно ведь человека заинтересовать, как-то Да. заинтриговать, а потом ты уже ставишь для себя цели. Вот на сегодняшний день ты достиг какого-то уже предела? Знаете, наша сфера развивается и надо успевать. Растет и уровень поваров. Сейчас многие повара ездят за границу, проходят стажировки. И, то есть наша профессия развиваться и развиваться может всегда. Так что дерзайте, молодые повара, и все у вас получится. Так, Валентин, мне кажется, готов. Посмотри, Да, пожалуйста. все отлично. Золотистый цвет. Теперь аромат какой? Да, аромат вообще стоит. Жалко, что не может передать, да, нашим зрителям. Но аромат. мы можем передать красоту, которая здесь присутствует. Теперь нам надо будет посолить воду. Бульончик, в котором будут готовиться наши щечки. Солим. Ах, красота. Так, и мы сейчас, водичка, кстати, вскипела, Да, добавляем. отправляем, Водичку тоже подсолим. тоже подсолим немножечко. И добавляем наш прекраснейший булгур. По времени сколько он будет готовиться? 15 минут. Ну что ж, мы подождем, пока доготовятся наши язычки, наш гарнир. И после небольшой паузы продолжим готовить с замечательным шеф-поваром Валентином Митрофановым. Оставайтесь с нами. Вы вновь смотрите программу «Секреты татарской кухни». Напоминаю, сегодня с нами кулинарных дел мастер, шеф-повар Валентин Митрофанов. Валентин, спасибо, что пришел к нам. Спасибо, что вы Блюда, которые мы сегодня готовим, действительно захватывают дух, и хочется скорее уже накрыть на стол и попробовать. Что у нас сегодня? Мы закоптили конскую гриву. Да. Совсем скоро она будет готова. Мы в процессе приготовления гарнира к нашему основному блюду. Здесь у нас вот уже отварился булгур. Да, булгур. Мы вместе с белыми грибами сейчас его доготовим. И основное блюдо у нас говяжьи щечки, которые здесь в специальном соусе томятся вот так вот очень красиво. Аромат уже Да, такой аромат пошел. вообще. Да. И салатик. Салатик из Язычков и ягненка. язычков ягненка мы сейчас тоже быстренько доготовим. Так, что мне, лук порезать, да? Порезать лук, да, кубиком, и потом грибы белые. Я Все пока- это для гарнира. Да, я пока займусь нашим салатом, нарежу шампиньоны брусочками, достаточно крупными, чтобы все-таки сохранить при обжарке текстуру гриба. Вот они, эти фразы профессиональная текстура, колор. Валентин, ты знаешь, я вот хотел спросить у тебя, ты же тоже участвовал в кулинарных конкурсах? Да. Я сам, кстати, был ведущим этих конкурсов. Кулинарных конкурсов очень много, они стали модными сейчас, да, действительно. Вот для профессионалов, для вас, для поваров, что они дают? На самом деле, вообще проверяешь свою квалификацию. И плюс делишься опытом. Много, на самом деле, знакомств приобретаешь. Ну, и я не говорю, что про местный этап. Я имею в виду такие, как шеф а-ля Рус. Мы участвовали с ребятами в 2016 году. От Татарстана первый раз ездили. Заняли там 4-е место. Познакомились там с большим количеством поваров. До сих пор мы переписываемся, делимся опытом. Это очень полезно для нас всех, соответственно. Ну вот для молодых начинающих поваров,
Вот что ты можешь, какой совет дать? Нужно ли участвовать в конкурсах? Безусловно, И безусловно, есть ли нужно. какой-то предел? Много, мало? Нет, предела нет. Чем больше ты участвуешь, тем больше растет твоя практика, Качество работы? качество работы, да, безусловно. Знакомство и обмен опытом, безусловно, это самое важное для участия. Ну, естественно, призы. Призы? А автомобиль? Ну, на самом деле, обучение в кулинарных школах, это во Франции можно увидеть. Так что стремитесь, ребята, и участвуйте. Валентин, перечисли, пожалуйста, все ингредиенты, все продукты, которые мы используем для салата. Мы уже нарезали болгарский перец, морковку, шампиньоны, грибы. Нам понадобится сладкая стручковая фасоль тоже. Ее нарезаем такими Мы потом это секундами. все будем обжаривать. Да. И, соответственно, нарезаем наши язычки отварные. Валентин, вот на конкурсе, скажи, пожалуйста, члены жюри, они на что обращают внимание? На красивую подачу блюда или прежде всего на вкусовые качества? Там на самом деле много критериев. Там берется от работы в боксе, то есть как ты режешь, как ты выкладываешь продукт, чистый ли рабочий бокс у тебя. Вот, соответственно, потом выкладка, красота, я имею в виду подачи, и плюс, соответственно, вкус. Ну, что немаловажно, это успеть во временные рамки. То есть опаздывать мало того, нельзя. что блюдо должно быть красивым, вкусным, и еще за определенное количество времени должно быть готово. Это очень важно. Кстати, про тебя в городе ходят слухи, можно я их скажу, что Валентин, он прежде всего отличается красивой подачей блюд. Это правда, Валентин? У меня Почему ты уделяешь этому особое внимание? Я считаю, что гости должны кушать сначала глазами блюда, а потом, соответственно, и ртом. Но у нас сегодня, надеюсь, будет и вкусно, и вкусно, красиво. и красиво, да. Грибочки мы тоже обжариваем с луком? Да, все, грибочки закидываем. Грибочки мы добавляем к лучку нашему, обжариваем. Так, вторая сковородочка. Надо налить масло. И надо будет добавить сначала болгарский перец и морковку, потом То есть овощи мы обжариваем все-таки по отдельности. по отдельности, да, потому что степень плотности овощей тоже разная. Поэтому, чтобы добиться идеального сочетания, Нужно не торопиться. Валентин, скажи, пожалуйста, вот какая сейчас мода вообще? И существует ли мода вот в кулинарии? существует, безусловно, мода сейчас на русскую кухню. Сейчас очень много шеф-поваров, которые старые блюда, забытые, вводят в рестораны, так же, как мы у себя. Ну, например, какие? У себя в ресторане мы сделали винегрет. Винегрет, но не просто винегрет, сделали винегрет с селедкой и васи. Я думаю, наши зрители, кто постарше, должны знать эту селедку. То есть такие салаты, как оливье, винегрет, вновь подаются в ресторан. Оливье у нас тоже есть в меню. У нас есть трио оливье, мы его подаем с кониной, с уткой и с лососем слабосоленым. Тоже очень часто гости заказывают, и все восхищаются нашим оливье. То есть нет такого, что ага, вот как в ресторане сижу, ем оливье. Такого нет. Все, наши овощи обжарились, теперь мы добавляем наш отварной язык. Впервые, кстати, вижу, чтобы для салата овощи обжаривают. Что Ну, это придает? Мы делаем теплый салат. Теплый салат. Ну тогда понятно. Так, ну все, у нас салат практически готов, а овощи обжарились. Очень золотистый цвет, красивый. Аппетитно, очень аппетитно. Солить его не нужно, потому что мы будем добавлять соевый соус. То есть мы Добавляем. все заливаем соевым Да, соусом. и теперь его надо выпарить. И, соответственно, мешать, чтобы продукты равномерно у нас получили аромат соевого Кстати, вот мы соуса. готовим салат из язычка ягненка. Тоже ведь это новинка или это тоже забытый какой-то рецепт? Ну, Ведь редко где в ресторанах увидишь вообще язычки ягненка. Тоже мы сегодня готовим много субпродуктов, да. Но я хочу показать, что субпродукты тоже могут быть очень вкусными и на самом деле они не такие дорогие по цене. Как говорится, вкусно не значит дорого. Именно. Так, добавим пару веточек тимьяна еще чуть-чуть. Ну, конечно, куда же без приправ? И закинем наши томаты черри уже в самом конце. Так. Все это тщательно обжариваем и спокойно можем сказать, что салат готов. Да, салат наш готов. Теплый салат из язычков ягненка.
Шампиньоны нарезали крупными кусочками, морковь, болгарский перец и сладкую стручковую фасоль соломкой. В сковороде на оливковом масле обжарили сначала морковь и перец. Потом добавили шампиньоны и фасоль, а затем нарезанный кружочками отваренный язык. Далее все залили соевым соусом и подождали, пока он выпарится. В самом конце добавили половинки помидорок черри. Так, ну а сейчас мы добавим наш булгур. Белые грибы. Да, к белым грибам. Все, теперь мы добавляем наши сливки. И немного потомим на огне. Да. Надо приправить солью наш булгур. Какой замечательный оригинальный гарнир у нас получается, друзья. В принципе, как и все блюда, которые мы готовим действительно мы это впервые. Ну что ж, остается у нас совсем немного времени до того, как все блюда будут готовы, поэтому мы прямо сейчас накрываем на стол и будем пробовать все, начиная от салата, заканчивая тем самым тортиком, с которым пришел к нам сегодня Валентин. Говяжьи щечки с гарниром из булгура с белыми грибами. Говяжьи щечки обжарили на оливковом масле с обеих сторон. Лук, морковь, стебель сельдерея нарезали в произвольной форме. Обжарили на сковороде, добавили розмарин, тимьян и половинку чеснока. В казан с небольшим количеством воды поместили обжаренные щечки, накрыли их подготовленными овощами, приправили солью и варили 2 часа. Для гарнира белые грибы обжарили с репчатым луком, добавили отваренный булгур, залили сливками, приправили солью и томили несколько минут. Дорогие телезрители, если вы не успели записать рецепты наших блюд, мы ждем вас в нашей группе ВКонтакте. Готовьте свои самые любимые блюда и делитесь кулинарными секретами. Ну и, конечно, обязательно подписываемся на наш вкусный канал на YouTube. Тем временем Валентин Митрофанов совместно с Русланом Шарафутдиновым на глазах миллионов зрителей ТНВ накрыли очень красивый вкусный стол. С чего начинаем? Давай мы попробуем салатик наш. Салатик. Кстати, вот, конечно, я смотрю на конское сало, вот эту копченую гриву, как все это красиво получилось. Ну хорошо, давай салатик. Ой, напоминаю, салат из язычков ягненка. Все мы это обжарили, это теплый салат. Внимание, татарка бисмилляхи нахем, пробуем. Настолько нежный. Соевый соус хорошее сочетание дает, да? 100%. Салат отменный, и действительно соевый соус дает определенные ароматы. Пробуем щечки, друзья. И на гарнир, напоминаю, у нас булгур, который мы пожарили вместе с белыми грибами и сливками. Очень нежно. И булгур. Булгур очень хорошо сочетается с белыми грибами. Действительно, вот аромат белых грибов, он ни с чем не сравним. Очень вкусно, но насколько нежные щечки говяжьи. Друзья, попробуйте обязательно сами. Это самое нежное и мягкое мясо, которое я пробовал. Я тебе предлагаю попробовать нашу конскую гриву на нашем собственном хлебе. Попробуй, пожалуйста. Напоминаю, хлеб приготовил лично Валентин. Конскую гриву мы закоптили вместе. Приятного аппетита, да? Грива просто тает во рту, я уверен. Действительно, конская грива тает во рту. Она очень получилась нежной и максимально такая прокопченная. Спасибо большое. Но самое главное, в сочетании с ароматным хлебом, это просто браво. Спасибо большое, Валентин. Ну и в завершении я обязательно попробую фисташковый тортик. Большое тебе спасибо еще раз, Валентин. Ну и в принципе, до новых встреч. Я бы хотел гостям сказать, не бойтесь экспериментировать на кухне. Всем удачи! Не забывайте, дорогие друзья, ведь готовить еду – это тоже определенное искусство. До новых встреч! Это была программа «Секреты татарской кухни». Бекзур Ахмед, Дуслар. Пока-пока. Havo tirishning dibulg'a qaramasdan ko'k mari sovut sobalari sizga yaxshi kayf bo'lagi tashak. Yaqinlaringiz ham tuganlaringiz uchun rohatlanib azirlagiz. Ko'k mari damli rizq, o'ng'ayli sovut soba.